Я приветствую вас. С вами Лика. Я желаю вам, чтобы ваш путь открывался легко и с любовью. И все, что вам нужно, уже приходило к вам, шло прямо к вам. Тема нашего расклада сегодня – послание высших сил. От ангелов, от архангелов, да, от Вселенной, от ваших наставников. Давайте посмотрим, что высшие силы хотят передать вам сегодня. Как обычно, мы посмотрим сигнификацию. Сейчас вы находитесь на этапе планирования в своей жизни. Это хорошо, значит, прошлое уже перспективы закрыли, значит, выполнили уже какие-то цели. Раз открываются новые, значит, есть куда двигаться, значит, есть куда идти. Для кого-то сегодня срезонирует так, что человек одинокий, не в браке, либо не в отношениях сейчас, да, может быть, временно расстались, такое может быть, ну, либо вообще нет партнера, да, то есть характер импульсивный, женщина яркая, харизматичная, огненная. Мужчины на вас прям заглядываются, вы притягательная, сексуальная, но импульсивная. Часто любите рубить с плеча. Бывает, что вступаете в конфликты по своему характеру, потому что привыкли везде быть первой. Это называется, да, еще, как говорится, синдром отличницы, так сказать. Привыкли добиваться все самой. И где-то напорство. Также здесь говорит о том, что вы часто, может, ездите в поездки. То есть, как это происходит. Не то, что это размеренно, а может быть, ваша работа, да, зависит от того, что так вам позвонили, вы прыгнули, как говорится, на мотоцикл, на железного коня и поехали, потому что такова работа. Еще идет такое, что вы не видите в перспективах себя в паре. Вы вот уже настроили себя, что вы одна, и я буду одна. Меня все устраивает, у меня все есть. Вы молодцы, вы себя не потеряли, вы горите, вы яркая, еще раз повторюсь. Большой потенциал на будущее вы можете заложить. Вы легко идете со своей внутренней энергией огня по тройке жезлов. То есть перспективы выстраиваете, четко видите цели, четко можете их добиваться, да, планомерно распределив свой ресурс. Но именно смотря в будущее, видите себя вот так почему-то. Что я одна, и что мне никто не поможет, что можно рассчитывать только на себя. Знаете, вы еще планируете поездку. У вас какая-то дальняя поездка или дальняя дорога будет. Как вы ее планируете? Может быть, когда-то вы об этом подумали, и Вселенная сейчас вам начинает воплощать это в жизнь. Вы можете, кстати, еще об этом и не знать, что это уже как бы завертелось и уже строится в пространстве Вселенной, потому что вы думаете на будущее на одно, а у вас будет совсем по-другому немного. Ну, сейчас, смотрите, я не имею в виду, да, если вы в работе запланировали там какой-то проект и получится не так. Нет, это... Я сейчас говорю о том, что вот вы думаете, я буду одна, все, мне никто не нужен, мне никто не помогает, можно рассчитывать только на себя. Не так. Произойдет либо встреча, либо дорога какая-то, либо поездка. Может быть, срочно, но она перейдет достаточно в длительный какой-то момент. Вы встретите там либо свою родственную душу, это может быть и друзья, это может быть и мужчина, сейчас мы будем дальше смотреть. И вас поведут вот этим путем, потому что вы должны понять, что вы не одна. И на себе все в этой жизни вывести можно, конечно, но у вас в духовном развитии, да, так сказать, в вашем плане
не стоит, что вы будете одна проходить путь. Понимаете, о чем говорю? Да, вас судьба выведет. Вас судьба прям развернет в какой-то момент, и вы будете направляться. Может быть, вас куда-то пригласят. Резко пригласят, вы просто, ой, да, а почему бы и нет, спонтанно и поедете. И тогда вы осознаете свою глубокую суть в тот момент, духовное, знаете, как вот просветление, вот как вот здесь, вот смотрите, у элефанта, да, видите, как вот башню, как вот так, да, прорвало туда вверх. Вот с вами произойдет что-то подобное. Вы просто прям поймете, что я не одна. Оказывается, есть люди моего мышления, моего круга, да, мировоззрения. И вас даже будет это очень радовать, что так произойдет. Это в будущем. Это либо сейчас уже закладывается, либо вот-вот будет. Это интересно. Давайте сразу досмотрю. Так, 2 карты у нас вышло. Чудно. В общем, смотрите, как это интересно все. Я вам говорила про родственную душу. Может быть, друзья, подруги. Ну, окружение у вас точно в ближайшее время выйдут люди, с которыми вы будете на одной волне. Это судьба приведет. Я вам уже объяснила, почему, да? И сразу ходом идет ответ. Вот если вы считали, что у вас нет мужчины в будущем, нет партнера, который бы вас полюбил, потому что, ну, скорее всего, опыт жизненный уже показал, да, что либо разочаровались в тех, кто был рядом, либо они были не те, как вы хотели, да, рассчитывали, на, ну, может, не любили даже сами, или пытались там какие-то отношения построить, но ничего с этого хорошего не вышло. Поэтому в большинстве случаев, да, люди приходят к одиночеству в 2 вариантах. Совсем печальное прошлое в личной жизни, да, боль, обида, разбитое сердце. Ну, либо попробовал, надоело, решила, что лучше быть одной. Тут каждому, как говорится, по-своему, да, может резонировать. И вот в данном случае вас через эту всю трансформацию ангелы, вот они вам помогают, приведут мужчину в вашу жизнь, который вас любит, ну, будет любить, да, всем сердцем. То есть король чаш это романтик, это мужчина, который любит красиво ухаживать. Он все показывает эмоциями, у него прям будет видно, да, что он в вас влюблен, что он трепетно к вам относится, да, бабочки порхают и так далее, глаза горят. Вам высшие силы делают этот подарок. И они говорят, что мы вас слышим. Мы слышим тебя, что тебе одиноко, как бы не было, мы тебя слышим. Как бы ты ни доказывала себе, что ты вот такая вот, яркая, сильная там, да, и все могу сама, то ангелы говорят, мы тебя слышим. И вот эта печаль, она все равно у вас внутри есть, от одиночества. Опять же, здесь возвращается к прошлому. К прошлому то, что вы тоскуете по какому-то наполнению, как сказать, наполнению, да, по чувствам, которые у вас однажды, это может быть первая любовь, и вы после нее не смогли полюбить уже никого тогда, и вспоминаете до сих пор вот эту вот наполненность, да, вот эту, вот те моменты, в общем, которые у вас тогда были, вы скучаете, тоскуете по тем временам и думаете, как это вот еще сделать. И ангелы говорят, мы вас слышим, мы тебя слышим. О как. И у вас, знаете, как здесь сейчас идет? Как я и говорила, выше получается так, что вы прожили, ну, брак, наверное, скорее всего, да, кто-то просто встречался, ну, в смысле, жил, да, в отношениях был. Вы хотите любви, искренней, чистой, взаимной любви. Вы жили в браке с хорошим, так сказать, человеком в плане надежности, в плане материализма, прагматичности, где-то мудрости. Но у вас там все рухнуло. Рухнуло так, вы не видели там любви. Вы не видели там заботы со своей стороны. Ну да, в материальном плане, может быть, вас покрывал, да, ваши там, удовлетворял ваши какие-то потребности. В плане любви вы там себя так и не нашли. То есть вы ждали,
вот той любви, говорю, как вот она была, может, говорю, в первую, там, первая любовь и что-то похожее. Вы ждали от этого брака, от этих отношений то же самое. Но не получилось, и в итоге вы не выдержали. Для вас это разбило, и вы решили, что я буду лучше одна. Вы многое пересмотрели, особенно когда все это зависло и ушли из этих отношений. Это, может быть, у кого-то было недавно, у кого-то год, может, 2 назад. Потому что кто-то, может, уже несколько лет одинокий. У вас разбилось сердце от тяжести, от того, что многое на себя брали, многое на себя нагружали, особенно планы совместного. Все это строили, почему-то сейчас стало ваше прошлое выходить. Но вы стали крепче, вы стали сильнее, и вот так вы выросли в королеву жезлов, в которой сейчас вы, почему карта это открывает, скорее всего, вам карты всегда показывают суть, да, в чем причина. Что вы, получается, закрылись и поняли, что я могу, в принципе, делать все только для себя, да? Ну, то есть добиваться самой все, любить себя, потому что меня не любят. И мне проще одной. А внутри-то все болит. В эмоциональном плане, в духовном плане это все болит. Сердце жаждет влюбленности, а оно никак не приходит. Оно придет. Разворот будет. Скоро в вашей жизни очень произойдут резкие перемены. Это по вашей масти идет, по жезлам. Вы сами притянете, говорю, и вам дадут уже этого человека, любящего, вы притянете его. Разворот пройдет, и скоро закончится период, да, вот солнце вам, вот справедливость, которую вы заслужили. То, что вы уже не верите, все прикроется, все закончится, все отработается. По карме уже все закроется. Почему? По солнцу. Объясняю. Солнце, оно всегда все освещает. Любые негативы. Это период, когда вы уже прошли много и теперь заслуженно получаете то, как говорится, за что боролись, во что вкладывались. То есть именно от Вселенной обратку. И вы здесь, вы уже не верите. Но вы, я говорю еще раз, вам ангелы помогают. Сейчас всему свое время придет. И у вас вы будете, смотрите, как вы вышли, да? Помните, король чаш и королева чаш. Мужчина, который вас будет любить, и вы будете любимой и любящей женщиной. И если вы сейчас в это не верите, а вы не верите, я это вижу, то зря. Поверьте, вас сейчас и хотят об этом предупредить, не падать духом, а довериться именно ангелам. И у вас семья еще будет. Вы, наконец-то, вот вы не могли в том браке, да, в тех отношениях реализовать свой потенциал. Вы можете наполнять того, кто с вами рядом, и наполняя себя. То есть, ну, вот такой вы человек. Я говорю, вы человек огня, это очень такая сильная энергия, если уметь контролировать. Вот ваша новая семья, там, где вы расцветете, там, где вы будете просто, ну, не знаю, летать, наверное, на крыльях счастья. Больше здесь никак эту карту, да, все понятно описывать здесь. Думаю, смысла нет, да? И вы возьмете под контроль все свои внутренние блоки. Вы их пройдете, проработаете, и они наконец-то вас отпустят. А ваши внутренние блоки – это то, что я вам сказала в самом начале. Желание быть одной, желание никому не открываться больше, быть закрытой. Мужчина, который к вам сейчас ворвется в жизнь, сначала будет вам казаться, ну, вы можете его, не будете его рассматривать, да, вообще никак, так как я говорю, во-первых, вы уже закрылись от социума, от мужского, так сказать, внимания, хотя вы очень яркая женщина, но этот мужчина придет, вы его заметите. Но вы будете думать, что он какой-то холодный, расчетливый, серьезный, чересчур. И он резко так покажет вам, как говорится, сюрприз от Вселенной. Вот этот вот просто раз вот так и выдаст. Знаете, что-то произойдет такое, что вы просто будете, ну, реально в шоке. То есть тот момент, когда вы не будете обращать на это внимание, просто как снег на голову свалится.
и преподнесет вам сюрприз. Это может быть и подарок какой-то, или толчок к чему-то такому, что вы давно не чувствовали. И благодаря этому вы прям очень сильно это почувствуете. И у вас начнется этап, когда вы начнете выходить из своих блоков. И не только думать о том, что я все могу, а наконец-то быть наполненной любовью. Ну вот так сегодня говорят карты. Давайте еще совет спрошу от высших сил. Как вам сейчас вообще думать, мыслить, да? Двигаться. Вот смотрите, как вот я вам все проговорила, да, по поводу доверия и того, что вы не верите, но оно придет. За пределами иллюзии эта карта говорит о том, что вам надо понять, что помимо вашего восприятия мира есть другое. Да, это есть Вселенная, есть у Вселенной планы на вас, у вашей души на вас планы есть, да. И как бы вы сейчас, как я вам говорила, не настраивали себя, что я пройду этот путь одна, вы одна не будете. У вас не записано это нигде. И вам нужно сейчас, вот смотрите, тотальность, что тут гимнасты, когда друг друга за руки держат, доверяя друг другу, да, видно вам? Вот вам нужно сейчас также довериться пути. Не думать о том, что плохо, да, вот я тут внутри одинока, и моего мужчины все нет, он есть. Он просто еще не пришел, но он придет. В ближайшем будущем у вас уже переходит все, уже переходит в стадию солнца. Просто сейчас доверьтесь, ангелы вас не оставили, они вас ведут к этому мужчине, и они вас слышат, самое главное, вас охраняют. Я желаю, чтобы у вас все наладилось в личной жизни, чтобы мужчина пришел надежный, верный, любящий. Вы чувствовали себя любимой и любили всем сердцем. И все это было взаимно. Ну, а с вами была Лика. До скорой встречи.